В этом упражнении нам снова понадобится часы и книга. Левая нога прямая в колени. Правую ногу кладем на стул. Тоже полностью выпрямите в колени. Носок натянут до предела, чтобы одна прямая линия с ногой была. Осанку держим, не заваливаемся ни вправо, ни влево стоим прямо, засекаем две минуты и читаем книгу. Две минуты прошло. Меняем ногу. Теперь правая прямая в колени. Левую ногу прямую ставим на стул. И ноги выпрямлены натягиваем максимально носок на одну линию с ногой держим осанку прямо засекаем две минуты читаем две минуты прошло.